Дорогой любимый наш город, педагогическое сообщество поздравляет всех горожан с нашим праздником – Днем города. Снег да цветы на дорожке, блеск ингоды у моста, ветка багула в окошке – все это наша чета. От всей души желаю процветания чете нашему самому родному уголку на планете. Пройдусь по городу родному и любимому, и улицы всем сердцем обниму. Провинция моя неторопливая, здесь родилась я и всю жизнь живу. Желаю, чтобы в нашей любимой Чите всегда звонко смеялись наши дети. Каждый гордится своими краями. Мы же имеем особый закал. Мы забайкальцы, всегда перед нами. Славное море, священный Байкал. Желаю молодежи Читы успешно учиться и плодотворно работать на благо родного города. Здесь частица России, отчизны моей, островок на земном полушарии, где для каждого сердца нет дома родней, чем родная Чита в Забайкалье. Пусть каждый читинец чувствует себя востребованным и важным для своего города деятелем. Немного суеты, мне это нравится. В тебе живет святая простота. Чита моя красавица. Я так люблю тебя, моя Чита. Желаю, чтобы все жители и приезжие чувствовали искреннюю гостеприимность, щедрость души и теплоту отношений нашего солнечного города. Дорогой город мой, здравствуй! Молодой, наш родной, здравствуй! Пусть тебе будет много лет, здравствуй! Город новых побед, здравствуй! Пусть наша Чита утопает в зелени, благоухает цветами, славится добрыми делами и людьми на всю Россию!